Привет всем! В этом видео я расскажу про многофункциональное реле времени. Моделька называется, по-английски звучит как CI030, но у нас, я думаю, будут все читать его SE030. Ссылочку на него оставлю в описании. Данный таймер имеет 18 различных программ. Они выставляются в настройках с помощью кнопочек. Время измеряется от 0,1 секунды до 270 часов можно выставить. Также выставляется все с помощью кнопочек. Питание у реле 12 вольт. Подключается на вот этот клеммник. С обратной стороны контакты подписаны. DC минус это минус провод, я черный подключил. DC плюс красный провод. IN это сигнал триггера. В некоторых программах можно запускать реле с помощью кнопочки. В некоторых программах оно будет запускаться при подаче питания. В общем, в зависимости от программы будет использоваться этот триггер. С этой стороны у нас контакты идут силовые от реле. Реле идет на 10 ампер. То есть при 220 вольтах можно подавать нагрузку до 2,2 киловатт. Контакты тоже с обратной стороны подписаны. Центральный контакт и нормально замкнутый, и нормально разомкнутый. То есть при включении реле один контакт разомкнется и замкнется со вторым, с центральным. Также тут есть различные индикаторы. Индикатор питания, то есть при подаче питания, сейчас мы его подключим к блоку питания. У нас загорелся индикатор питания, дисплей засветился. Дисплей можно выключать. Кнопочкой Set однократным нажатием можно выключить дисплей, чтобы он не светился, но индикаторы будут гореть. Этот индикатор означает, что реле замкнуто. Когда реле разомкнуто, индикатор погаснет. Здесь индикаторы показывают то, что отображается на дисплее. Верхний индикатор первый показывает выбранную программу, второй индикатор T1 время, третий индикатор T2 это второе время. И NX это у нас показывает настройка либо количество включений циклов, которые выполняет реле, либо множитель, то есть время. Если вам нужно выставить какое-то большое значение, то здесь есть в некоторых программах множитель, то вы можете просто выставить, например, 10 и ваши там, например, выставленные 5 секунд умножится на 10 и получится 50 секунд. В зависимости от программы, там в некоторых программах такая функция доступна. И теперь я покажу, как оно настраивается. Включаем дисплейчик. Значение на дисплее у нас горит, но на камеру кажется, что оно мигает. Сейчас выбрана первая программа 0.1, светится и показывает индикатор верхний, что у нас на дисплее отображается сейчас выбранная программа. Чтобы зайти в меню настройки, нажимаем Set на 3 секунды. И теперь первое число, единичка, начало мигать. Чтобы его изменить, у нас есть две кнопочки плюс-минус. Плюс добавляет значение, минус убавляет. Это мы выбираем программу нужную нам. Сейчас мы их все попробуем. Выставляется с помощью вот этих кнопочек. Чтобы выставить второе число, у нас есть переключение регистра. То есть мы можем переключить на второе значение. И уже тогда мы будем выбирать второе значение. Переключаем на первое, обратно выбираем первое значение. Начнем с первой программы. Ставим 0.1. Выбрали программу 0.1. Дальше однократным нажатием Set мы переключаем режим на таймер. И сейчас мы будем выставлять таймер. По умолчанию 5 секунд стоит. Но можно также с помощью плюс-минус выбирать нужное нам значение. Например, там 6 секунд, 7 секунд. Это у нас измерение в секундах идет. Если вы хотите, чтобы измерялось меньше секунды, 0,1 секунда, то мы зажимаем кнопку переключения регистра, появляется точка, и у нас уже 0,7 секунд. И также мы можем выставить, например, переключаем регистр, например, 2,9 секунды. Если точка нам не нужна, зажимаем эту кнопку, точка убирается, и получается 29 секунд. Мы поставим время поменьше, чтобы не ждать. И так же само третий, четвертый знак можно выставить 999 секунд. Переключаем на первое число. Выбираем 4 секунды, чтобы долго не ждать. Переключаем. Это у нас переключилось на T2. Время T2, но оно не во всех программах используется. В первых программах у нас используется только T1. Поэтому T2 мы просто пропустим. В первой программе оно не используется. Нажимаем дальше Set, и у нас NX параметр. Это у нас множитель, то есть в первой программе выбирается множитель.
Здесь у нас значение 0,1,0,1. 0,1 это множитель для первого таймера, 0,1 это множитель для второго таймера. Мы там выбрали 4 секунды, множитель 1 умножается на 1, то есть получается 4 секунды. Если вы хотите, например, сделать 40 секунд, то можно поставить вот так 10, выставить, множитель 10, 4 умножаем на 10, у нас будет 40 секунд задержка. Если вы выставите, например, таймер 100 секунд, добавляем множитель 10, получаем 1000 секунд. То есть в этой программе это множитель. Но мы сейчас вернем все обратно. Будем использовать без множителя. Сохраняем настройки, удерживая кнопку Set. Пошел отсчет времени, настройки сохранились. Была задержка включения. То есть при подаче питания идет задержка включения, потом реле включается. И включено постоянно, пока подается питание, либо можно перезапустить с кнопки. Нажимаем кнопку, пошел отсчет времени, реле выключилось. Время истекло, реле включается. То есть либо при подаче питания, либо по сигналу триггера. Так работает у нас первая программа. Теперь выбираем вторую программу. Заходим в меню, нажимаем двоечку. Время первое 4, второе 5. Множители оставляем так. Сохраняем значение. Реле сразу включилось. То есть при подаче питания реле включится. Отработает выставленное время и затем выключится. И можно перезапустить с кнопки. Включилось на 4 секунды. Затем реле выключилось. Либо при подаче питания, либо потом уже запускается с кнопки. Переходим к третьей программе. Выбрали третью. Время 4 секунды, потом 5 секунд второе время. Здесь множители оставляем, сохраняем. Пошел отсчет времени. Реле включилось по второму таймеру и затем выключилось. То есть у нас идет задержка включения и включение на определенное время, выставленное во втором таймере Т2. Перезапускается с кнопки, пошел отсчет времени, отработало, затем время истекает и реле выключается. Так работает у нас программа номер 3. Пробуем четвертую. Выбираем 4. Время Т1 4, Т2 5. Здесь опять множители, сохраняем. Здесь при подаче питания реле сразу включится на определенное время. Потом выключится на время, выставленное в Т2. И потом заново включится и будет работать уже постоянно. При сигнале триггера происходит процесс заново. Реле включается, затем отключается на время. И потом включается и работает постоянно до следующего сигнала. Так у нас работает четвертая программа. Выбираем пятую, сохраняем. Пошел отсчет времени. Потом в реле включилось, пошел отсчет времени второго таймера. И по кругу. Это циклический режим, то есть он будет включаться-выключаться по двум таймерам. Первый таймер – выключенное положение, второй таймер – включенное положение. В NX выбирается множители, то есть тут не выбирается количество повторений, можно посмотреть, тут опять множители. Теперь переходим к шестой программе, выбираем 6. Время Т1 4, Т2 5, здесь опять множители, сохраняем. Здесь у нас включилось на время. Потом по Т2 выключилось. Это опять циклический режим. По кругу включается, выключается. Если нажимаем сигнал триггера, то идет перезапуск, заново начинается работа программы. Выбираем седьмую программу. Программа 7. Здесь у нас Т1, Т2. Вот, в седьмой программе уже идет режим, количество выставляется повторений, то есть 3 повторения. Здесь по умолчанию стоит, можно выставить 2 повторения программы. То есть 2 раза включится-выключится, включится-выключится. Пробуем, сохраняем настройки.
Пошел отсчет времени. Реле включилось по Т2. Затем оно выключится. Опять пошел отсчет времени. Реле по Т2 работает. И затем выключается. Если перезапустить, оно заново запустится и 2 раза проделает этот цикл. Можно выставить до 9999 повторений. Так работает программа 7. Переходим в 8. 8. Здесь будет, я думаю, то же самое, только будет работать наоборот. Проверим время. Количество повторений. Можно поставить, например, 3. Сохраняем. Реле сразу включилось. Пошел отсчет времени. Затем реле выключилось по Т2. Потом включается по Т1. И так оно повторит эту процедуру 3 раза. При нажатии на кнопку триггера заново начинается работа этой программы. Проверяем следующую программу. Это у нас 8 была. Выбираем 9. Смотрим таймер 1, таймер 2. Здесь у нас опять множители высветились 0,1,0,1. Сохраняем значение. Здесь у нас не идет никакого отсчета времени. Нажимаем кнопку «Реле включилось» и отсчет времени не идет. То есть здесь просто по сигналу кнопки. Кнопку нажали, реле выключилось, кнопку нажали, реле включилось. Отсчета времени нет, хотя в настройках можно выставить. Включается просто и выключается. При удерживании кнопки тоже ничего не происходит, просто включено. Переходим к 10 программе. Заходим в настройки. Здесь ставим 0. Переключаем на единичку. Смотрим Т1 4, Т2 5. Здесь множитель опять. Сохраняем настройки. 10 программа. При включении реле также у нас не происходит автоматического включения запуска выполняемой программы. Просто находится в режиме ожидания. Нажимаем триггер. Пошел отсчет времени. Реле включилось. Отсчитало определенное время и выключилось. То есть при сигнале триггера реле включается на выставленное время Т1. Отсчитало и выключилось. При повторном нажатии на кнопку отсчет времени начинается заново. Так работает 10 программа. Пробуем 11. Программа 11. Таймеры, множители все так же оставляем. Режим ожидания. При подаче питания оно само не включится, только по кнопке. Нажимаем кнопку. Пошел отсчет времени. Задержка включения. И реле включилось. То есть это у нас просто задержка включения. Повторное нажатие. Выполняется программа заново. Реле отключается, задержка включения и потом включается на все время. Переходим к программе 12. Выбираем 12. Таймеры все так же, множитель, все сохраняем. В режиме ожидания находится. Запускаем программу. Включается реле, сразу замыкается, пошел отсчет времени и затем выключается. Это у нас задержка выключения. При подаче питания реле не включится, ждет команды. Команду даем. Реле отсчитало, выключилось. Если у нас, например, команда постоянно удерживается, то все равно отсчитывается время. То есть по включению триггера. Отключилась. Программа 13. Выбираем 13. Сохраняем. Режим ожидания. Нажали. Пошел отсчет времени. Задержка включения. Затем включилась. Пошел отсчет времени. Затем реле выключилось. При сигнале триггера идет задержка включения. Потом реле включается на время Т2. Выбираем следующую программу 14. Сохраняем. Режим ожидания при подаче питания.
Запускается, пошел отсчет времени, реле включено. И второй таймер, это у нас реле выключено. И потом реле включается постоянно, все время светится, значит оно будет все время включено. До того, как вы не нажмете кнопку «Пошел отсчет времени заново», то есть перезапускается программа. Выключено, затем включится. Так у нас работает 14-я программа. Пробуем 15-ю. Сохраняем. Опять же режим ожидания. Запускаем. Задержка включения идет. Затем включается на 5 секунд. Затем выключается. И по кругу пошло. Циклический режим. Включается, выключается. По сигналу кнопки у нас программа заново начинает выполняться. Следующее 16-й. Выбрали. Сохраняем. По сигналу реле включилось на время Т1, потом выключилось на время Т2. И затем заново включилось. Это циклический режим. Будет по кругу включаться-выключаться бесконечное количество раз. По сигналу кнопки, то программа начнет выполняться заново. То есть она не выключается с кнопки, а просто заново начинает работать. Выбираем 17-ю программу. Здесь у нас задается количество повторений. Опять же, выставляем, пробуем 2. Можно выставить любое. Программа 17. По умолчанию режим ожидания. Запускается с кнопки. Задержка включения. Включается на время и опять выключается. И так будет выполняться 2 раза, потому что мы количество повторений выбрали 2 раза. При подаче сигнала с кнопки выполнение программы идет заново. И пробуем 18-ю программу. Тоже количество повторений будет, только наоборот. Сохранили. Запускаем. Включилось при подаче сигнала. Пошел отсчет времени. Выключилось. И так оно по кругу будет. 2 раза мы выставили. 2 раза включится, выключится. И затем перейдет в режим ожидания. Вот. Остановилось. Заново запускается уже только по сигналу. Вот так работает и настраивается данный модуль. Ссылочка на него в описании. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Всем пока.